Давай. Там выстроить. И руки жестче. Да, прям точки ставьте. Давай. 5. Вы должны все перемешаться для время разные культуры, разные подходы, мы подадим концепцию. Ну-ка, да, давай. И Да, нам надо будет эти точки как бы соблюдать, поэтому их придерживаемся. Почему? Потому что сама цена центрична, там будет круг, шар такой, вот похожий на этот, то есть над нами. И там все будет такое очень центрично, все выстроено. Хорошо. Давайте, ребятки, еще раз проведем. все, давай, я снимаю.